Расскажу простой и эффективный рецепт для плоского живота. Убивает аппетит и дает сильную энергию. И разгоняет метаболизм. Миллионы людей видели пользу. Кто на 5 килограмм, кто на 10 килограмм похудел. Рецепт приготовления. В стакан горячей воды добавляете 1 чайную ложку кофе, 1 чайную ложку какао, 1 чайную ложку корицы. Все смешиваете и пьете в день 1-2 раза по стакану. С каждым днем вы будете замечать, как ваше тело будет меняться.